Здравствуйте, уважаемые друзья! Сегодня хотел вам показать настольный биокамин Колизей. Это камин нашего производства компании Luxfire. Что входит в комплект? В комплект входит подарочная упаковка компании Luxfire, мерный стакан, воронка, биотопливо 1 литр, упаковка, плафон в чехле, каминные спички, паспорт изделия, сам топливный блок биокамина и пламя гаситель. И вставляется в самую нишу. Биокамин тепло снега. Ну вот, прошло 5 минут, биокамин вышел в рабочее состояние, вы видите, пламя поднимается достаточно высоко. И вот тушить можно с помощью тушилки. Камин потушен. Вот такой коробочке, еще раз хочу показать вам, камин находится. Дарите такие камины для создания дома уюта и семейного очага.